Когда любите, вы забываете, что любите? Я никогда. Это как зубная боль, только наоборот. Наоборотная зубная боль. Только там ноет, а здесь и слова нет. А какие они дикие дураки! Те, кто не любит, сами не любят, будто дело только в том, чтобы тебя любили. Я не говорю, конечно, устаешь, как в стену. Но вы знаете, нет такой стены, которой бы я не пробила. А вы замечаете, как все они, даже самые целующие, даже самые как будто любящие, так боятся сказать это слово, как они его никогда не говорят. Мне один объяснял, что это грубо, отстало, что зачем слова, когда есть дела, то есть поцелуи и так далее. А я ему: нет, дело еще ничего не доказывает, а слово все. Мне ведь только этого от человека и надо. Люблю, и больше ничего. И пусть потом что угодно делает, как угодно не любит, я делам не поверю, потому что слово было. Я только этим словом и кормилась. Оттого так и отощала. А какие они скупые, расчетливые, опасливые. Мне всегда хочется сказать: ты только скажи, я проверять не стану. Но не говорят, потому что думают, что это жениться, связаться, не развязаться. Если я первым скажу, то уже никогда первым не смогу уйти. А они и вторым не говорят, и которым, как будто со мной можно не первым уйти. Это была совсем короткая история в одном турне. Неважно кто, совсем молодой. И я безумно в него влюбилась. Потому что он все вечера садился в первый ряд. И бедно одетый не по деньгам садился, а по глазам. И на третий вечер так на меня смотрел, что либо глаза выскочат, либо сам вскочит на сцену. Говорю, двигаюсь, а сама все кашусь. Ну как? Еще сидит. Только это нужно понять, это не был обычный мужской, влюбленный, едящий взгляд. Это был пьющий взгляд. Он глядел, как завороженный. Точно я его как на нитке, как на канате притягиваю, наматываю. Это чувство должны знать русалки, а еще скрипачи, вернее смычки, и реки, и пожары, что вот-вот вскочит в меня, как в костер. Я просто не знаю, как доиграла. У меня все время было такое чувство, что в него, в эти глаза оступлюсь. И когда мы с ним за кулисами, за этими несчастными кулисами поцеловались, у меня не было никакого чувства, кроме одного — спасена. Это длилось страшно коротко, говорить нам было не о чем. Сначала я все говорила, а потом замолчала, потому что нельзя. Я так не могу, чтобы в ответ на мои слова только глаза, только поцелуй. И вот лежу я утром, еще сплю, уже не сплю, и замечаю, что сама себе все время что-то повторяю, губами, словами, прислушалась. Знаете, что это было? Понравься. Еще чуточку, минуточку, секундочку понравься. Только вы не подумайте, я не его спящего просила. Мы жили в разных местах, вообще я в воздух просила. Может быть, Бога просила. Я заклинала. Я сама себя заклинала еще вытянуть. Вытянула. Он не смог, я смогла. И никогда не узнала. Потому что любовь любовью, а справедливость справедливостью. Он не виноват, что он мне больше не нравится. Это не вина, а беда.
Не его вина, а моя беда, бездарность. Все равно, что разбить сервиз и злиться, что не железно.